Сынок, послушай, в рыбалке самое главное — это тишина. Тишина. Рыба не любит, когда вокруг кто-то шумит, понимаешь? Чтоб тихо, всю... Петрович, здорово! Чё клюет? Серега, ёб твою мать! Попал под точки, на пешке по точке, Серег, ну выключи музыку! Блядь, всю рыбу распугал! И вообще, что за хуйня играет?